Всім привіт! З вами Роман Грех. І сьогодні я беру інтерв'ю у генерального директора Академії розвитку лідерства Валерія Максимчука. От, і хочу сьогодні йому пару запитань задати так успішному тренеру і одному з найкращих тренерів у СНГ. Скажіть Валерій, от а, у вас вже такий досить великий досвід є. І... Ви розвиваєте багато людей, і одні люди досягають результату і стають досить успішними, а інші люди можливо, проходять тренінги, навчаються, і є такий відсоток людей, які не отримують результат. Чому це так відбувається, як ви? А, очень рома хороший питання, тому що часто спрашують, як щось делать правильно, а тут вопрос а причина. Мне такие вопросы больше даже нравятся, потому что сам об этом думаю. Вариант, ну и ответов и вариантов достаточно много, почему это так происходит, но основные причины, которые я вижу, вот, постоянно -то переезжая с одной стороны в другую, я думаю, ты тоже об этом думал, что самое важное что на поверхности находится. Люди приходят в сетевой бизнес, и не учат, не изучают вот, самые простые, элементарные вещи, которые ну, для тебя, например, для меня, кто уже много лет в сетевом бизнесе, они кажутся настолько элементарными, что казалось бы, ну как это вот можно там не знать, там преимущества сетевого бизнеса, или, там какие-то правила назначения встречи, или там какие-то нюансы, как сделать там промоушен спонсору, своему лидеру. Потому что для тех, кто может научить, это кажется уже ну, обычным, банальным, уже книг, столько написано видео. В силу того, что мы в 12 странах работаем, перелетаешь и ты видишь вот эти тенденции, что пропускается вот эта арифметика, что ли, да, элементарная у спонсоров. И получается, почему не достигают результата, потому что нет элементарных даже знаний, как это сделать правильно. Новичка, что много не требуется, сделай личную активность, пригласи там первых людей на встречи к спонсору, которые тоже хотят улучшить жизнь, ну и посети обязательно первые обучающие мероприятия. Понимаешь? Mm -hmm. И если лидер не организовал эти обучающие эти мероприятия, о чем мы сегодня говорили, да, если он не сфокусировал своего новичка на личной активности, а я всем предлагаю личную активность за пару дней делать, а не за пару недель там или до конца месяца или до конца периода, то он тебе в самых первых шагах и уже сбой происходит. А дальше, когда новичок приглашает своих знакомых, если он их приглашает. То виходить конвейер зі збою, Ошибка, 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 ошибка. швидка на виході від результату. Угу. Так, я залишаюся досить хороша відповідь. І в мене ще одне запитання до вас: чи кожна людина може стати успішною, чи всі можуть їздити на мерседесах, і чи кожна людина може досягнути успіху заробляти від тисячі доларів і більше, як вважаєте? Я бы ответ на две части разделил. Первое, что я точно в этом уверен, что каждый человек может достичь результата в зависимости там, от своих амбиций. Но, но, если это пресловутое «но», вопрос времени. То есть кому-то нужен год, кому-то два, кому-то три, пять, десять. Поэтому тут зависит от тебя, сколько ты готов ждать ну или помогать этому человеку, воспитывать, обучать, тащить, как то это называют. Да? Вот, развивать вообще правильно, еще правильно создавать условия для развития. И если ты видишь, что ты раз, два, три дал правильные какие-то рекомендации, и человек не выполняет эти рекомендации и не спрашивает у тебя, почему у меня не получается, тогда нужно этого человека отодвигать, я это называю, запасной состав и идти к следующему. И вот это еще, кстати, ответ частично на первый вопрос. Почему многие не достигают результата? Потому что не с теми людьми пытаются этот результат сделать. Вот я как профессиональный спортсмен, ну и ты же тоже, я думаю, понимаешь, да, как в спорте, если у тренера или у капитана там команды нет нужных игроков правильных, чтобы выиграть, ни одна команда не выиграет. Так же в сетевом бизнесе, если у тебя не те партнеры, которые способны сейчас, вот не завтра, не послезавтра, а сейчас вот взять и сделать, это же не проблема там записать видео посмотреть урок, взять про, ну, там, телефон, провести эту ролевую игру, этот звонок, скорректировать. Это же вообще не сложно на самом деле. Но они этого не делают. И если ты не можешь на них повлиять по разным причинам, даже не важно по каким, ты просто идешь к следующим. И все. Вот это очень, ты попадаешь в такие моменты, как раз очень важные, которые тормозят лидеров, тормозят их развитие. Причем таких лидеров потенциально сильных, И ну, когда тебя окружают эти квакающие, крякающие, замечательные, хорошие, может быть, люди, они тебя же в это свое квакающее болото. Ясно, добре. Дякую за досить такі чіпкі і конкретні відповіді. Я сам навчаюся у Валерія, вже другий модуль якраз його проходжу. Я тобі хочу тоді -то подарити книгу «Путь своєї мечті». Це перша книга, Є много практически рекомендацій. Я думаю, що вона буде для твоїх партнерів полезне. Єдине, що не дари її нікому, а лучше бібліотеку. Тобто на два дні дал, почитав і yeah. забрала обратно. Все. Дякую за подарунок, Валерії. Вот, я також всім рекомендую дивиться це відео. Навчайтесь у найкращих, тому рекомендую вам також найкра... одного з найкращих тренер... тренерів у СНГ Валерія Максимчука. Можете в нього навчатися. Це людина, яка навчить вас робити правильні дії. І я вважаю, що від цього ви отримаєте максимум той результат, який ви хочете. З вами був Роман Грет та Валерій Максимчук. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока-пока.